Здравствуйте, дорогие мои соотечественники. Сегодняшний стих я буду читать на русском языке, так как я его посвятила Великой Российской империи. Конечно, кому-то для души будет отрадой, а кому-то отравой. Называется он «Имперская гниль». Послушайте и наслаждайтесь. Эх ты, Соловьев, безбожно, бросаешь речи тревожно. Смотри в оба, не прогадай. Вчера жив, а завтра угадай. Будешь ли все еще жить? Многие безумно готовы лить после таких громких слов твою поганую рашистскую кровь. Сколько же лет можно было биться, чтобы столькими врагами окружиться? Тебе дорога только в ад, ждет дьявол у адских ворот. Передай привет всем погибшим, большой от нас им управлявшим. Казалось, парни воевали, вроде за родину горевали. И все немые хором заговорили, что злом добро не победили. Вдруг всем стало ясно, во всех хатах звучало гласно. Парни-то вовсе не за Россию сгнили, а из-за имперской гнили. Чиновники случайно из окон падали, подобные лебедю в море тонули. Ушлые, языкастые в тюрьмах гниют. Больно мудаку управлять не дают. Были короли и голые, и грозные. Были маразматики совершенно разные. Что ж так портит всегда короля? Власть, деньги или пение соловья? Жадность фраера все-таки загубила. Не только его, и народ убила. Россия никак в мире не живется. Все кажется, враг на нее несется. Почему же дедушке на веранде не сидится, не наслаждаться жизнью и чаю не напиться? Видимо, нет выхода у туннельной гнили. И бежать некуда, двери закрыли. Петр-то все окна в Европу открыл, а мудила бункерный от зависти их закрыл.